Если честно, я так давно хотел вам это сказать. И вот, когда у меня появилась возможность, я скажу. Я говорю вам от всего своего сердца. Вы только внимательно слушайте. И только в кожаных штанах, да в железных сапогах. Только в кожаных штанах, с классной удочкой в руках. Только в кожаных штанах, славой умываюсь вах. Только в кожаных штанах, штанах, штанах. Про подштанники ни слова, каждый день ищу корову. Смысл жизни очень ясен, добывать кожу прекрасно. В них тепло и так уютно, делать то, что я хочу. Так ну-ка погоди минутку, трек зашел не в ту кают. Запоминай рецепт штанов, 7 кожи, 2 алмаза. Запоминай, все это нужно делать, но не сразу. Миллион подписчиков, спасибо вам огромное. Я так хочу летать, но в штанах это прикольнее. И только в кожаных штанах, да в железных сапогах. Только в кожаных штанах, с классной удочкой в руках. Только в кожаных штанах, славой умываюсь вах. Только в кожаных штанах, штанах, штанах. Лав-вулкан, блок пополам, собрали мы лям, это про штанам. Клипы разрываются, кожа разлетается, все, что получили, мы делим пополам. Сколько можно получать люлей, пока один? Лишь надень штаны и станешь ты непобедим. Я как странный житель, торговец упрямости. Сколько гемов ты потратил, чтоб хоть как-то связаться с ним? Хватит жить, обменивая воздух на крайности. Штаны по расписанию, шорты только по празднику. Сколько кожи нужно, чтобы скрафтить мне штаны? Я остановился на 7. Скрафти верстак, поставь просто так, открой меню. Выложи на нем свинью, почему свинью? Не знаю, так хочу, почему так хочу, потому что я могу. И только в кожаных штанах, да в железных сапогах. Только в кожаных штанах, с классной удочкой в руках. Только в кожаных штанах, славой умываюсь вах. Только в кожаных штанах, штанах, штанах. Только в кожаных штанах, да в железных сапогах. Только в кожаных штанах, с классной удочкой в руках. Только в кожаных штанах, славой умываюсь вах. Только в кожаных штанах, штанах, штанах.
песня посвящается всем тем, кто ее слушает. Надеюсь, вы оформили подписку. Блок на блок на блок, я под себя копаю в шахте. Мой мир розовый цветок с деревянной киркой за алмазом. Как я мог быть так глуп, потерять лук Батун? Ведь меня тут не было всего пару минут. И что теперь мне делать? Пора отправляться в путь. Мне не нужна эта мелочь, мне нужен мой лук Батун. Я беру разбег и прыгаю на батут. Я найду тебя, никаких больше разлук. Я тебя найду в краю или в аду. Если надо, я залезу под дроп прям пустоту. Но мне не нужен маг, ни сирень, ни пион. Мне нужен лук Батун, ведь он один на миллион. Где же он, где же он, где же он, где же он? Лук Батун. Думаешь, то, что он пропал, но лучше сплю. Где же он, где же он, где же он, где же он? Лук Батун. Где же он, где же он, где же он, где же он? Он исчез. Где же он, где же он, где же он, где же он? Лук Батун. Думаешь, то, что он пропал, но лучше сплю. Где же он, где же он, где же он, где же он? Лук Батун. Где же он, где же он, где же он, где же он? Сейчас день или ночь, да не ты, я про время суток. Я в аду, меня газ крепит, но я свалю отсюда. Вот тебе шар твой обратно, и я машу, я поджигаю свой портал, вряд ли увидимся в раю. Где-то вдалеке вижу, там чела баф летит. Что там в усах у него? Ну